Ну что? Я за тобой, да? Да. Я обратно вернулся. Попробуй, не спеша, по колее не едь только. Все, готово? Ну, я не все просто так. Давай. По колее не едь, главное, по колее. Прямо вот здесь вот едь. Вот здесь прям. Вот прям здесь, да. Хорош! Да, разворачивайся обратно давай.
Пойдем мыться. Поехали вон оттуда, доедь до воды. Помоемся там. А прям вот на тот берег, там разворачиваешься, обратно приезжаешь, давай. Да? Офигенно. Здесь очень круто вообще. Да, здесь просто можно вот кататься вот так вот, не напрягаясь, просто смотреть. Такой, Да. все такой зеленый, такой прикольный. Причем, если вот погонять вот по этой дорожке, со скоростью, там, знаешь, вот просто песчаное все. Ну да.